Я Мейсон Кэпвелл. А где? Ой, мистер Кэпвелл, я вас знаю. Мисс Уэйнрайт сказала, что вы зайдете. Хотите взглянуть? Да, Джули нет. Она ушла. Сказала, что у нее сегодня много работы. Саманта здесь. Я пойду убирать соседнюю комнату, извините. Конечно. Bonjour. Ça fait si longtemps que tu ne m'as pas vu. Je ne sais pas si tu te souviens de moi. Qu'est-ce que tu as grandi. Et tu sais que tu es magnifique. Oh oui, viens par là. Salut, Samantha. Tu ne me reconnais pas, mais tu verras, tu t'habitueras vite à moi. Tu veux que je te dise? C'est grâce à toi que j'ai réussi à m'en sortir. Je voulais tant te revoir. Je suis si heureux de me retrouver près de toi. Si ça ne tenait qu'à moi, jamais plus on ne se quitterait. Tu es un cadeau du ciel. Finalement, je crois que c'est pas indispensable d'avoir un cours de tennis puisqu'on peut aller au club. Ну уж бассейн обязательно нужен. Правда? What do you think? Правда то, что мне придется искать другую работу? Иначе мне не оплатить все твои замыслы. Неужели тебе сегодня идти на работу? Не на работу, а на похороны Елены. Не слишком веселые планы. Елены? Ну, Эленор. На самом деле ее зовут Елена. Иду. Детектив Барнс поручил мне доставить вам это, мистер Тиммонс. Спасибо. Ну, молись, чтобы нам повезло. Это чьи вещи? Ты чокнутый, как там ее? Елена, Эленор. Надеюсь, здесь ключ к тайне. А что ты надеешься найти? Гвозди. Гвозди? Да, я забью ими крышку гроба Круза. Дитя мое, не могу передать, как мне больно видеть тебя в этом кресле. Надеюсь, ты понимаешь, что я отдал бы жизнь, чтобы все было иначе. Я знаю, что если бы я был настоящим отцом, тебе бы не пришлось сидеть в кресле. Я могу только молить о прощении. Прости меня. Прости меня, дочка, пожалуйста. Круз, иди у меня, папа. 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 С тобой все в порядке? Конечно, дорогая, да, я в порядке. Ничего, я уснул с газетой в руках. Смешно. Устал? Да нет, все нормально. Ты принесла фотографии? Да, принесла, как ты просил. А зачем они тебе? После всех этих событий мне захотелось посмотреть на них. Вот и все. Знаешь, одну я раньше не видела. Вот эту. Смотри, Мейсон здесь очень забавный, правда? А Памела, оказывается, была очень красивая. Внешне, да. Ну вот, все, что ты просил. А мне пора возвращаться в дом на берегу. Дорогая, тебе и Крузу сейчас нелегко. Не знаю, что сказать, папа.
Все это настолько нелепо. Я все время думаю об этом, и все же не могу понять, почему так произошло. Эленор пыталась убить меня и Келли. Она устроила похищение Мейсона. По ее приказу его пытали и мучили. Она так ненавидела нашу семью, что хотела всех нас уничтожить. И никто не знает причины этой ненависти. Я не могу вспомнить, когда еще я была так счастлива. Так много всего произошло. Я выхожу замуж, у меня будет ребенок. Какое счастье! Может быть, ты вместе со мной пойдешь к врачу? Все в порядке, просто на всякий случай. Может, он порекомендует какую-нибудь особую диету, витамины или еще что-нибудь. Ты только послушай. Я ведь стала говорить точно так, как эти курицы, от которых меня просто тошнит. Я так счастлива. Я тебя раздражаю? Да. Неужели? Да, это поможет мне. Наконец-то. Я засажу Круза и надолго. Ты только послушай папочку. Он так любит свою работу. Я пошел. Я скоро вернусь. Да, преданность домашнему очагу никогда не станет его достоинством. Иллюзии рассеиваются еще до свадьбы. Да, я и забыл. Что это? Ну, это погремушка с рубинами и колечко для зубов, сделанное на заказ. У нашего ребенка будет все как в лучших домах. Не сомневайся в этом. Я знаю, что утверждает Симмонс, но я этому не верю. Я не верю, что ты мог убить мою дочь, Круз. Рад это слышать. Она такая красивая. У нее было все, ум, красота. Как это могло случиться? Просто невозможно понять, почему она до такой степени ненавидела Кэпфеллов. Не знаю. Не знаю, что творилось у нее в голове. Если бы я это знал, я бы постарался остановить ее. Она почему-то чувствовала себя обойденной, Круз. Уж, конечно, не в материальном отношении. Конечно, нет. Я дал ей все. А ее мать? Она не упоминала о ней. Ее мать умерла. Я ее вырастил. Я всегда любил ее. Я думал, что она может быть счастлива, если встретит подходящего человека. И мне казалось, что ты такой человек, Круз. Она вам так говорила? Нет, но ее глаза говорили за нее. Я видел, как она вела себя в твоем присутствии. Неужели ты не знал? Она любила тебя, Круз. Очень любила. Алекс. Она собиралась меня убить. Я знаю, у тебя много вопросов. Но, пожалуйста, не здесь. И не сегодня. Прости, я опоздал. Ничего не беспокойся. Встреча с Самантой — важное дело. Все равно это непростительно. Я опоздал на полчаса. Не нужно ничего объяснять. Ты так долго не видел дочь. Спасибо тебе за понимание. Я просто реально смотрю на жизнь. Как Саманта. Замечательно. Она такая веселая.
Ты познакомился с миссис Коп? Да, она очень привязана к Саманте. Да, Джулии повезло. Без нее она бы не смогла справиться. Миссис Коп ей во всем помогает, сидит с ребенком, даже когда Джулия дома. Если ты хочешь узнать, была ли Джулия дома, то могу ответить нет. Я об этом даже не думала. Вот хорошо. Но если ты не против того, чтобы я виделся с Самантой, значит, ты должна понимать, что иногда Джулия будет дома. Да, я вовсе не против. Et tiens-toi bien, mon agent est submergé de propositions depuis ce matin. Apparemment, les gens ont bien accroché à ce truc publicitaire. Non, tu plaisantes? Non. Alors c'est fantastique. Oui, au départ, je pensais que je ne ferais pas long feu en tant que mannequin, mais je commence à me dire que je pourrais peut-être en vivre un certain temps. Bien sûr, tu es le meilleur. Ce serait bien, c'est facile, ça paye bien, ça me permettrait de passer plus de temps avec toi et je pourrais même aller au cours. Ce que j'adore chez toi, c'est ton sens des réalités. C'est étonnant. Oui, et grâce à toi, au moins, je ne peux pas me bercer d'illusions. Je suis la rabat-joie qui vient saccager tous tes rêves. Non, c'est bien que toi, tu me freines. Écoute, tu me fais toujours la leçon parce que tu me trouves trop dépensier. Mais j'ai envie de te faire une surprise ce soir. Qu'est-ce que tu racontes? Je ne te fais jamais là. C'est très important. Écoute. J'ai passé 2 jours à organiser ça pour toi. Ne gâche pas ça. Je ne gâterai pas ta surprise, tu as ma part. Parfait. Alors je passe te prendre vers 2 heures. C'est un peu tôt pour commencer la soirée. Oui. Pense à prendre ta brosse à dents. Qu'est-ce que tu mijotes encore? On revient à peine de San Francisco. Tu sais, mais ce n'est pas un simple caprice. J'ai envie de me retrouver avec toi. Je voudrais qu'on parle de nous et de notre avenir. Извините, что беспокою вас, доктор, но мне нужно задать вам несколько вопросов. Убирайся, Тиммонс. Это не я убил вашу дочь. Наоборот, я стараюсь найти убийцу. Я не буду отвечать на вопросы. Вы не хотите, чтобы я нашел преступника? Прошу вас немедленно уйти. Спящая красавица. А вам известно, что если вы не ответите на мои вопросы, то я могу отправить вас в тюрьму. Не надо испытывать мое терпение. Что вам нужно? У вашей дочери была связь с Крузом Кастильо, не так ли? Не знаю. Мы не обсуждали ее интимную жизнь. Но они проводили много времени вместе. Она с ним работала, и после работы... Я не знаю, какие у них были отношения. А Круз был в нее влюблен? Задайте этот вопрос ему. Но вы ее отец. Неужели она вам ничего не говорила? Вы никогда не обсуждали ее личную жизнь. Вы же ученый. У вас должны быть какие-то теории. Подумайте, молодая, красивая женщина. Может, она была лесбиянкой? Нет. Ну тогда что? Неужели она не говорила вам, как относится к нему? Она хорошо к нему относилась. Хорошо относилась, как к собаке, например, да? Или как... Сейчас начнется служба. Если у вас есть хоть капля порядочности, уходите. Что ж, придется прийти попозже. У меня еще много вопросов. Tu as pris une décision au sujet de ton travail. Tu comptes recommencer quand? Cet après-midi, je retourne au cabinet. Déjà, tu sais que tu peux attendre, rien de prêt. Oui. Écoute, il faut que tu saches que j'ai pris une décision importante. À partir de maintenant, je compte vivre comme je l'entends. Personne ne pense te dicter ta conduite. Donc c'est pas ce que j'ai voulu dire.
Avant, j'obéissais à des raisons qui souvent m'échappaient. Je jouais un jeu complexe, j'intriguais, je manœuvrais, et à la fin, je ne savais même plus pourquoi. Ces derniers mois, tu as vécu des moments atroces et maintenant tu en subis le contre-coup. Alors je crois que le mieux serait que tu prennes le temps de te reposer, de te plaisir à tout ça. Oui, c'est vrai. Et tu as le droit de savoir qu'à présent, je ne suis plus tout à fait le même qu'auparavant. Et j'espère que tu t'y adapteras. Excusez-moi. Bonjour, est-ce que je peux vous aider? Oui, je cherche Brock Wallace. On m'a dit que je ferais équipe avec lui. Je suis Célia. Je voudrais pouvoir dire que c'est une visite de politesse, mais je suis... Très bien, tu fais ton boulot, entre et tâche d'en finir rapidement. Какие мы нервные. Ну, конечно, я тебя понимаю, ты подозреваешься в убийстве. Может, мне и не стоит задавать тебе вопросы в присутствии Иден? У нас нет секретов. Ну, конечно, никаких секретов, все на чистоту. Вы же само совершенство, я как-то забыла. Хватит, задавай свои вопросы. Сначала я хочу изложить свою теорию, так что потерпи. Итак, Елена Николас или Эленор Норрис. Пожалуй, так будет проще, правда? Да. Так вот, Эленор Норрис появилась в Санта-Барбаре вскоре после авиакатастрофы. Когда все, в том числе и ты, считали Иден погибшей. Эленор Норрис тоже молодая и красивая, ничуть не хуже Иден. И всячески старается подойти к тебе поближе. А ты охвачен горем и печалью после потери Иден. И ты хочешь верить, что Иден не погибла. Кстати, вот это я нашел в квартире Эленор Норрис. Старики, она очень похожа на Иден. Я сам проверял. Специально ходил в похоронный зал. Может, поэтому у вас началась любовь? Я полностью это отрицаю. В тот момент я глубоко переживал потерю любимой женщины. Звучит очень трогательно. Но как быть с уликами? Ты этот парик называешь уликой? Нет, нет. А вот это уже улика. Я нашел это письмо у Эленор Норрис. Видишь? Это письмо писал я. Значит, ты признаешь, что писал Эленор Норрис письмо? Да, письмо мое написал я его Иден. Я не знаю, как оно оказалось у Эленор. Я уже пытался тебе объяснить, что кто-то упорно старается сделать так, чтобы обвинили меня. Обращения в этом письме нет, ты просто пишешь любимое. Но кое-что здесь показывает, что ты не мог адресовать это письмо Иден. Вот, например. Когда я вспоминаю орла, которого я видел в горах, я думаю о тебе, о твоей красоте, твоей душе, твоей грации. И знаешь, я тут кое-что разузнал. И оказалось, что в этих горах ты побывал только после предполагаемой гибели Иден. Как-то не сходится. Я писал это письмо Иден. Значит, письмо мертвой женщине. Интересно, но верится с трудом. После того, как я побывал на месте крушения самолета, мне пришлось смириться с фактом, что я больше не увижу тебя в этой жизни. Я больше всего боялся, что потеряю связь с твоей душой. Но этого не случилось. Наоборот, казалось, что ты все время зовешь меня. Мне казалось, что я теряю рассудок, я не мог спать. Я вернулся туда, в горы. Мне нужно было найти силы на что-то решиться. Не знаю точно, но меня тянуло туда. Я хотел попрощаться с тобой. Я нашел там обломок самолета, кажется, крыло. Я запомнил это место и мысленно сказал тебе, что всегда буду его помнить. Но это не принесло мне облегчения. Когда я собрался уходить, прилетел орел. Он сел поблизости и долго смотрел на меня. Казалось, он был твоим посланцем. И я понял, что для меня ты всегда будешь жить. Когда я вернулся домой, я стал писать тебе.
Я написал много писем, не только это. Но я их всех сжигал. Мне казалось, что мои слова доходят до тебя, что ты как-то воспринимаешь их. Я надеялся, что ты слышишь мой зов. Я слышала. Это вернуло меня домой. Я просмотрел вашу историю болезни, Джина, поэтому решил прийти сам. Понятно, но почему же вы без чемоданчика, инструментов? Но все это ни к чему. Даже не знаю, как выразиться помягче. Но, в общем, вряд ли вы беременны. И тем не менее, я знаю, вы считали это невозможным, и доктор Башлет тоже, но вы оба ошиблись. Что ж, мне приходилось ошибаться. Ну вот. Но только не в данном случае. Беременности нет, Джина. Нет, есть. Я знаю, я чувствую. Я сама сделала анализ с помощью этого патентованного прибора. Знаете, жидкость стала синей. Обычно такой анализ дает довольно точные результаты, но все-таки лишь на него полагаться Знаете, нельзя. доктор, это даже смешно. Вы меня даже не осматривали, не делали анализа. Откуда такая уверенность? Знаете, все уже замечают, что я жду ребенка. Джина, прошу вас, не ставьте себя в неловкое положение. Ситуация и так непростая. Слушать вас не хочу. Вы просто не знаете, о чем говорите. Это называется истерическая беременность. Вы, наверное, об этом не слышали. Не слышали? Нет, не знаю. В вашем случае беременность физически невозможна. Но я же чувствую. Чувствую, что происходит в моем теле. Поэтому и сделала анализ, хотя я и сам уже знала. Простите, мне очень жаль. Может быть, мне поможет какая-нибудь операция? Я готова на все, доктор. Нет. Я не могу оставлять вам надежду. Чудес не бывает. Вы никогда не сможете иметь ребенка. Мне очень жаль. Может быть, вам успокоительное? Нет. Нет, я просто хочу остаться одна. Rien de plus loin que moi. Non, j'ai la situation parfaitement en main. C'est ce qu'on m'a dit. Tu te débrouilles bien? Je n'ai pas encore eu PV pour le moment. C'est insupportable de penser que tu étais mort. Toi, tu ne voulais pas y croire. Tu es allé jusqu'au fin fond du désert en espérant me trouver. Ne me prends pas pour un héros. Ça n'avait rien de tellement héroïque. Ne fais pas trop le modeste. Après tout, tu as risqué ta vie pour moi. Et tu aurais pu tout bêtement te contenter d'ignorer ces coups de téléphone. Je ne sais pas pourquoi, mais quand on m'a dit que tu étais encore en vie, j'ai marché à fond. Peut-être parce que je le souhaitais de tout mon cœur. Oui, enfin, qu'est-ce que tu voulais me dire? J'ai besoin que tu m'aides. J'ai bien peur que Cruz ne soit présumé coupable du meurtre d'Eleanor Norris. Et je voudrais que tu te charges de le défendre. J'aime bien déjeuner avec vous, mais je crois que votre invitation n'est pas purement amicale. J'ai toujours fait confiance à la justice, mais il est vrai que ça va mal pour moi. Mais qu'est-ce que Tis a contre vous? Alors, ce cher Tis a toujours un faible pour les coups douteux. Est-ce que tu acceptes? Oui, je le défendrai. Arrête de te tracasser. Tu n'as pas à t'en faire, les accusations de Tis ne reposent sur rien. Merci, Mason.
Bien sûr que j'accepte de vous défendre. Je crois qu'il ne tardera plus à me faire inculper, il est sûr d'avoir un mandat. Il n'y a pas une seconde à perdre. On doit établir un système de défense très vite. On a un avantage, je suis innocent. Je le sais. Et il faut le prouver à qui. Mais dites-vous que s'il veut avoir votre tête, il va utiliser les grands Je m'en moyens. doute, et ça ne me fait pas peur de me battre avec lui, il y a eu des précédents. Je sais, mais la partie va être dure. Je téléphone. C'est la dernière fois que je te fais confiance. Encore quelques marches et ça y est. Non, arrête, j'ai fait le tourner à temps. On y est. Tu mijotes. Attention. Tadam. On est sur un bateau. Oh, c'est formidable, tout ça rien que pour nous. Oui, pour une nuit. Je t'emmène en croisière. On aura un souper fin servi ici dans notre cabine. Champagne et caviar, ça va de soi. Et si tu veux, dans la soirée, on pourra monter sur la passerelle, regarder les étoiles ou bien aller danser. C'est vraiment incroyable. En fait, ce serait mieux de profiter de cette magnifique suite. Oh, attends, tu as vu ça? À quoi ça peut servir? Pour le savoir, frotte un bon coup. Tu veux rire? Bon, on verra bien. T'as entendu? Le génie de la lampe, bien sûr. Il est à tes ordres, tu peux commander et il l'obéira. Alors il peut réaliser tous nos souhaits. En tout cas, je l'espère. J'ai un souhait qui me tient à cœur et je voudrais bien qu'il m'aide. Je suis content que vous soyez de retour, je dois vous parler. Ah, j'ai besoin de vous emprunter un de vos bouquins. Vous avez eu le temps de passer voir Samantha? Oui. C'est fou ce que ça pousse vite à cet âge. Oui, parfois j'ai l'impression qu'entre le soir et le matin, elle a pris 1 centimètre. C'est une petite fille magnifique. Elle tient du côté paternel. Mais elle aura ma couleur de cheveux. Je crois que j'avais raison au début quand je vous disais qu'il ne pourrait pas naître un enfant banal de notre association. Vous êtes libre de la voir comme vous le voulez, dites-le-moi, c'est tout. Très bien. C'est bien que ça se passe aussi sereinement entre nous. Oui, mais il n'y a pas de raison que ça se passe autrement. Bon, à part ça, vous vouliez me parler de quoi? Je me demandais si vous pouviez reprendre le dossier Matters. Je dois m'occuper d'une nouvelle affaire. Ah, je ne vous promets pas de l'avancer beaucoup parce que moi aussi j'ai une nouvelle affaire assez urgente. Et j'ai besoin de relire un précédent. Le cas numéro 84-68. Génie a dit que c'est vous qui l'aviez. Oui, il est juste là. Attendez, soyez gentil de ne pas me perdre ma page et rendez-le-moi dès que vous aurez fini. Merci. Est-ce que vous lisiez Garvin contre le Wyoming? Oui. L'affaire importante sur laquelle vous travaillez, c'est quoi? Je prépare un système de défense pour cause dans l'affaire Elena Nicolas. Vous voulez rien? Est-ce que j'en ai l'air? Mais c'est moi qui défends Cruz. Je viens de le voir, on a déjeuné ensemble. Il me sort d'ici et je lui dis que je le défendrai. Qu'est-ce qu'on va faire? On joue ça à pile ou face? On peut travailler à deux. Écoutez, je sais bien que vous avez été absent longtemps, mais laissez-moi vous rappeler que nous avons toujours eu des conceptions totalement opposées sur la façon d'aborder les dossiers qu'on nous confie. Et c'est d'autant mieux. Ça nous permettra de voir l'affaire sous tous les angles. Cruz aura une meilleure défense. Mais vous êtes trop impliqué, étant donné les relations d'Eden et Cruz. Cruz est pratiquement votre beau-frère. Vous ne croyez pas que ça risque d'obscurcir votre pourquoi jugement? vous cherchez désespérément une raison pour ne pas que nous travaillions tous les deux? Je ne cherche pas de raison. Si ça vous gêne tellement de travailler avec moi, dites-le-moi et qu'on non, en finisse. non, ça ne me gêne pas de travailler avec vous, Mason. C'est ridicule. Bien. Comparons nos notes. Ah oui. La preuve de Kiss ne concerne pas directement le crime, mais elle pèse lourd et tel que je le connais, il n'a pas abattu tout son jeu. Exact. Parlez-moi du cas Garvin contre le Wyoming. Il est proche de l'affaire présente. Bonjour, Victoria. On avait rendez-vous il y a 1 heure pour déjeuner. Je crois que c'est de la comédie, tout ça. Non, vous voulez rire, j'ai mal. Pas du tout, vous traîniez l'autre jambe en sortant de la voiture. Ah bon? Mais vu le coup que vous m'avez envoyé, ça m'étonne que je puisse encore marcher. Ça va? Salut. Oui. Mais ne te frotte pas, c'est brute. Elle s'y connaît en karaté. Qu'est-ce qui s'est passé? On avait un cours de karaté aujourd'hui. Et elle a oublié de me prévenir qu'elle était une stature noire. Où est-ce que vous cachez vos paquets de muscles, enfin?
enfin, où ça? Vous n'avez pas écouté, c'est une question de levier. Ah, de levier, évidemment, et c'est pour ça que je n'ai pas pu vous soulever. Oh, ne l'écoutez pas. Non, il a fait exprès de se rater. Oh, ça, j'en suis certaine. Le seul point qui peut lui poser un problème pour son futur boulot, c'est la description des suspects. Oh, vraiment? Mais pourquoi tu dis ça? Oh, ça aurait été difficile de reconnaître Célia d'après la description que tu en as faite. Mais elle s'est transformée dans la nuit parce que j'ai été... Je crois que sa description était fidèle. En fait, je dois avouer que j'avais peur de me retrouver dans un groupe avec uniquement des hommes. Et j'ai préféré être aussi neutre et peu voyante que possible. Oui. Ce n'est plus la même femme, je peux le certifier. Je me suis sentie à l'aise et ça m'a décidé à reprendre mon aspect normal. Oui, ça a surpris le capitaine, comment il s'appelle? Westminster ou Westfield? Oui, Westfield. Ça, parce qu'il ne l'a pas reconnue. Il pensait qu'elle n'était pas venue hier avec les autres. Oh, oui, je m'attendais à une réflexion, mais pas une réaction aussi violente. Ça, on peut dire qu'on a bien rigolé. Ça a été un sacré chahut. D'accord, mais on n'a pas fait que rigoler, c'était intéressant. Oui, on a appris des choses utiles. Par exemple, envoyer valdinguer son coéquipier au sol. Eh bien, je crois, j'ai l'impression que vous allez vite apprendre à vous connaître en vous entraînant ensemble tous les jours. Je crois que c'est le but recherché, vous savez. En faisant ce genre d'exercice, on découvre son coéquipier et on comprend qu'on pourra compter sur lui si ça va mal. Et quel est le verdict? J'ai confiance en vous. Moi aussi, je me sens en confiance. Super. C'est fantastique et je pense qu'à vous deux, vous allez former une super équipe. Le plus important, d'après le capitaine, c'est qu'il se produise une espèce d'alchimie mentale. Oui. Et j'ai l'impression que Brock et moi, on est branchés sur la même longueur d'onde. У нас не будет ребенка. Я знаю. Я такая дура. Нет. И все равно он сказал, что я никогда не смогу. Все будет хорошо. Мне не хочется жить. Мы все равно поженимся. Нет. Ты же любишь меня. Люблю. Ну что это будет за брак? Мы усыновим ребенка. Нет. Я добьюсь, чтобы мне вернули Брэндона. И я не хочу тебя связывать. Что? Я знаю, ты хотел бы иметь детей. Ты так обрадовался, когда я сказала о ребенке. Да, я обрадовался. Я тоже. Но врач сказал никогда. Я знаю. Никогда. Прости, Виктория, Иден попросила меня защищать Круза. Что, Круза обвиняют в смерти Елены? Обвинение еще не предъявлено, но это вопрос времени. Как же так? Кейту известно, что Круз не мог сделать ничего подобного. Мы все хорошо знаем, что истина ничего не значит для Кейта. Да уж. Я так рада, Мейсон, что ты дома и готов помочь Крузу. Давай сегодня поужинаем где-нибудь вместо ланча, о котором я забыл. Прекрасный план, я за. Так я за тобой заеду? Хорошо. Здравствуйте. Привет, Сиси. Привет, Тури. До встречи. Приятно видеть, что у вас все хорошо. С каких пор у тебя появился интерес к моим семейным делам? Не думаю, что и ты забыл, что заставило тебя жениться на Виктории. Ты так часто об этом напоминаешь, что забыть невозможно. Я рад, что у вас хорошие отношения. У Круза и Иден сейчас трудное время. Не хватало еще, чтобы что-то могло им помешать. Я хотел бы внести ясность, отец.
Пока меня здесь не было, я пришел к выводу, что каждый должен жить в соответствии со своими взглядами. Так что в дальнейшем не жди, что я буду стараться тебе угодить лишь для того, чтобы произвести на тебя впечатление. Впрочем, это относится и ко всем остальным. Ну что ж, сын, ты прав. Так и живи. Я что-то не понял? Чего ты не понял? Думаешь, ты один можешь изменить отношение к жизни? Я тоже изменился за это время. Когда мы были почти уверены, что потеряли тебя, я думал о тебе. А вспоминались только наши глупые ссоры, споры и разногласия. И все из-за того, что я хотел, чтобы все всегда было по-моему. Прекрасный отец, наконец-то мы одинаково смотрим на вещи. По-моему, это здорово. Я очень рад. Знаешь, Кейт явно намерен арестовать меня. Ты это понимаешь? Я уже попросил Джулию стать моим защитником. А я попросила Мейсона защищать тебя. Я не знала. Ничего, они как-нибудь договорятся. И еще. Я тут подумала по дороге домой. С тех пор, как я вернулась в Санта-Барбару, у нас было так мало возможностей побыть вдвоем. Почему бы нам не уехать куда-нибудь, на какой-нибудь остров, не пожить там? Туда, где Кейт не мог бы меня найти? Крус, в чем проблема? Мы что, не имеем права уехать? А тем временем Мейсон и Джулия добьются, чтобы обвинения сняли. Если я сейчас скроюсь, кто же поверит, что я невиновен? Я верю, что ты невиновен. Это несправедливо. Твое понимание справедливости, к сожалению, не совпадает с буквой закона. Конечно, есть шанс, что убийцу найдут до того, как начнется судебное разбирательство. Но если этого не произойдет, придется доказывать мою невиновность. Как ты думаешь, сколько времени у нас осталось? Не знаю. Но я не намерен его терять. В любом случае. Je ne me sens vraiment bien que quand je suis avec toi. Je t'aime tant. Tu veux m'épouser? C'est que je t'aime sincèrement. Mais je sors tout juste d'une expérience conjugale ratée. Si j'avais su attendre, j'aurais pu éviter ça. Je croyais que j'avais le temps. On a tout gâché. On était incapables de vivre ensemble. Oui, mais nous, on n'aura pas tous ces problèmes. On a beaucoup de points communs. C'est vrai, tu as raison. Mais j'ai encore besoin de temps, ne serait-ce que pour apprendre à mieux te connaître. Et j'ai aussi besoin de prendre un peu de recul sur tout ça. Mais tu peux dire combien de temps ça prendra? Non, je sais pas trop. C'est trop difficile à évaluer. Ce sera peut-être un an, un mois, vraiment, je ne peux pas le dire. J'imagine que le jour où je serai prête, je le saurai. C'est ridicule de divorcer pour se précipiter sans réfléchir dans un autre mariage. Je veux savoir si je peux me débrouiller seule. C'est avec toi et toi seule que j'ai envie de construire une nouvelle vie. Je t'aime et je tiens à toi. Seulement, tu vois, je suis un peu dégoûtée du mariage. Tu me comprends, j'espère. Tu sais, à un certain moment, je me suis dit que je ne te reverrais plus. Et il a fallu que j'apprenne à lutter. Tu t'es montrée très courageuse. Oui, j'ai appris ce que tu avais dû affronter seule et je suis fier de toi. Je suis fière de moi aussi. Mais ça ne change rien au fait que j'ai besoin de toi. C'est si rassurant de te savoir prêt à m'épouser. Je le suis. Et tu pourras compter sur moi. Est-ce que tu le penses sincèrement? Oui, tu peux.
moi. В чем дело? Слышишь? Что? Это приехали за тобой. Ничего, ничего. Все в порядке, малышка. Что бы сегодня не произошло, не беспокойся. Я хочу, чтобы ты была сильной, любимая. Твоя сила поможет мне справиться. Я не хочу тебя терять. Ты меня не теряешь. Они не смогут разлучить нас. Послушай, дорогая, может, мне и придется посидеть в тюрьме, но разлучить нас не удастся. Я скоро вернусь. Клянусь, что так и будет. У меня ордер на твой арест. Открывай, Кастильо! Я люблю тебя. Я люблю тебя. Я так люблю тебя. Ничего не бойся.